Всем привет! Ой, как мне повезло! Я только-только с магазина домой пришла, точнее воды ходила набирать по 4 рубля. И пошел дождик. Как же мне повезло! Вот. Всем хорошего настроения. Извините, что так вот притулилась к спинке кресла. Точнее, кресло, ну да. Сижу в кресле, притулилась к спинке. Вот. Сейчас пойду пить чай. Вот так. Всем хорошего настроения. Всем спасибо за подписки. Большое, огромное вам всем спасибо. Я всех люблю по-своему. Пока.